Друзья, всем привет! Конечно, огненное ведро это здорово, но надо было что-то думать. Защитить свечу от ветра. Кубатуру. Думаю, блин, тут же ничего сложного нету. Короче, сделал я с проволоки, выгнул такой вот типа спиральки. На конце загнул крючки, чтобы за края банки держалась. Как бы она так немножко балансирует. То есть в этом есть плюс. Короче, что когда балансирует, что как бы поверхность неровная бывает, и как бы она себе ищет как бы сама баланс, и как бы свеча меньше просто как бы тратится. Когда при большом наклоне воск стекает по свече, и получается расход больше, она быстрее, короче, сгорает. Вот такая вот штуковина. Ну, банка, конечно, хорошо. Почему это его советую? Ну, потому что удобно. Достал, зажег, вставил. Красота. Ну, сейчас проведем полевые испытания. Как раз на улице дует такой ветер. Хороший. Посмотрим, как она будет себя вести. Короче, смотрите. Видите, вот эта ветка качается. Что на улице присутствует ветер такой, кусты все шевелятся. Как бы вот данная конструкция продолжает гореть, как бы кушари все ходом ходят, он там вдалеке. Лес шумит, березы качаются, а моя свеча продолжает гореть. То есть я вот вынимаю ее из данного корпуса, оба, она тухнет, потому что ветер. Ну как бы смотрите, ребята, берите на заметку. Как бы ничего сложного нету. Посмотрел на Алиэкспрессе, эти фонари стоят бешеных денег, там просто огромные. А вот просто кусок проволоки и банка стеклянная, и все. Ну все, друзья, всем пока. Импровизируйте, все в ваших руках. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, кому понравилось.